В средствах массовой информации опубликован список домов, которые пойдут под снос в 2014-2015 годах в рамках программы сноса ветхого и аварийного жилья. Одним из объектов, куда будут переселены жители, будет 203-й микрорайон. Проект, который преподнесли как социальный, некоторые эксперты считают лоббированием финансовых интересов чиновников. По мнению депутата Илтумен Владимира Федорова, интересы простых жителей здесь стоят далеко не на первом месте. И освоение 203-го микрорайона преподнесено как социально ориентированное по одной простой причине. Дело в том, что ни один коммерческий проект не пройдет публичные слушания, если он не носит социальной направленности. Первая часть в части получения земельного участка была придумана как социальный проект. И тогда было озвучено 40% жилья будет коммерческого назначения, умеренные цены, и 60% будет на снос ветхого аварийного жилья. Я лично сам задавал вопрос руководству республики о том, что мы будем туда переселять жителей 17-го квартала из Саисар. На что мне отвечали: да, конечно, потому что придут федеральные деньги, и мы будем это делать. И сумма этого проекта за квадратный метр останется неизменной, да, приблизительно в этих рамках, допустимо до 48-46 тысяч рублей за квадратный метр. Да, и публичные слушания были благополучно проведены для того, чтобы этот земельный участок был выделен. Сегодня 1 гектар земли в центре города Якутска стоит не менее 150 миллионов рублей. В стоимость входит переселение, инфраструктура и технические условия. Мы говорим о 22 гектарах в центре города необремененной земли, которая стоимость одного га составила копейки, абсолютно деньги, за которые можно было купить даже однокомнатную квартиру. Отметим, что изначально застройщики заявили, что квадратный метр будет стоить 45 тысяч рублей, и большая часть жилья будет социальной, то есть дешевой и небольших габаритов. 365 миллионов рублей – это цена торгов, которая была внесена в бюджет республики Саха-Якутия для получения этого земельного участка. Но я еще раз повторяю, это смешная сумма. Этот участок стоит минимум коммерческой цены 1,5 миллиарда. Это тот ценник, который сегодня реальный на рынке земли в городе Якутске. Я говорю о городе Якутске как о столице республики и какие реальные сегодня цены. Мы посетили жителей домов, которые сегодня состоят в списках под снос ветхого и аварийного жилья. Люди по старинке надеются, что их переселят на льготных условиях. Однако, насколько приемлемыми будут условия, никто им толком не объясняет. Мне говорят, все твердят, что однокомнатная квартира у меня полагается. Если у меня там 7 квадратов, всего лишь. Так полагается? Нет, я не знаю. Сегодня была на приеме у депутата Илтумен. Романову Александру Афанасьевичу, который он нынче по строительству и коммунально, да. И он внятно ничего не объяснил и сказал, что у нас идет это по федералу, и только Москва решает. Например, 4 детей, у меня муж умер, я одна работаю. И я думаю, на эту ипотеку я не потяну, потому что я средний медперсонал, зарплата маленькая совсем. И это не секрет, это все знают. 12 тысяч зарплата в месяц. И поэтому я думаю, что ипотека для нас это не поможет. Потому что не то, что не поможет, даже если залезем, мы не оплатим, вообще не потянем. Кандидат экономических наук, доцент кафедры финансы и банковское дело СФУ Афанасий Федоров считает, что интересы жильцов будут удовлетворены, но проблема скорее в другом. По его мнению, проблему нехватки жилья проект не решит, а только приведет к его удорожанию. РДР Групп строит, застройщик, потом он продает РФА Инвесту, РФА Инвест продает, да, и РФА Инвест тоже, получается, у нас 15 тысяч квадратного метра отдельно снимает, да. И получается, для чего снимает? Чтобы цены в микрорайоне не упали, да, на квадратный метр. Мы направили запрос с целью разъяснить ситуацию главному инвестору проекта застройки 203-го микрорайона РФА Инвест. Прошло уже больше недели, а ответ до сих пор не поступил.